Красивые, подтянутые, смелые и, самое главное, ответственные. Ровно через месяц так будут выглядеть сотрудники новой милиции. Среди них и 20-летний Георгий. Парень никогда не мечтал стать патрульным улиц. После окончания школы выбрал благородную профессию юриста. Но два месяца назад для Георгия все изменилось. Хотелось, чтобы поменялось что-то в стране. Отношение к коррупции, к органам, чтобы они работали не для собственного заработка или каких-то коррупционных схем, а во благо людей. А вот у Романа до поступления в полицейскую академию был свой бизнес. В деньгах мужчина не нуждался. Следил за собой, наслаждался жизнью как мог. У меня будут будущие дети. Я хочу, чтобы будущие дети жили в нормальной стране, там, где будут идти полицейские, да, и им не будут грубо говоря, кричать мусора и плевать спину, да, а чтобы они ужали. Программа обучения полностью новая, рассчитана на 10 недель, каждый день по 4 пары, иногда по 5-6. К обучению курсантов привлечены несколько инструкторов из Патрульной службы Калифорнии. Также тщательно отобрали преподавателей и по теории. Очень многие инструкторы и преподаватели данного проекта являются не являются, даже большинство, пожалуй, подавляющих, не имеют ни малейшего отношения к системе милиции, к системе МВД. Это представители экспертных организаций, гражданского общества, адвокаты, юристы и так далее. Киев станет пилотным городом в реализации этого проекта. Но уже до конца года власти планируют открыть полицейскую академию в Одессе, Львове, в Днепропетровске и в Харькове. Экос Гуладзе, замминистра внутренних дел Украины, уверена, что сумеет сломать старую систему работы правоохранительных органов. В грузинском случае у нас всегда была нехватка коалиционных кадров. У вас этого, этой проблемы нет. У вас выбор с помощью подобных реформ нынешнее руководство МВД рассчитывает сократить правонарушения минимум в два раза. Первые результаты готовы показать уже в конце нынешнего года. Ирина Каноненко для настоящего времени, Киев.